Sigma Wind – городской самокат с большими колесами, крупной площадкой для ног и передним амортизатором. У нас на распаковке самокат в белой расцветке. Грипсы у него резиновые, крупные, эргономичные. Между ними расположен зажим, который позволяет сложить руль вдоль рулевой колонки для уменьшения общей ширины самоката в сложенном состоянии. Высота руля также регулируется в диапазоне от 82 до 100 см. То есть самокат подойдет и подросткам, и взрослым, что подтверждается максимально допустимой нагрузкой в 100 кг. При этом сам самокат весит чуть больше 6 кг. Переднее колесо имеет увеличенный размер – целых 230 мм в диаметре. И в дополнение к этому может похвастаться пружинным амортизатором. Но учтите, что покрышка литая, ненакачиваемая, поэтому самокат предназначен для поездок по ровным парковым дорожкам. Заднее колесо чуть меньше в диаметре – 200 мм и не имеет амортизации. В обоих колесах установлены высококачественные подшипники ABIC 9. Тормоз классический, ножной, то есть для остановки нужно нажать ногой на заднее крыло, которое также выступает в роли брызговика. Под конец посмотрим на деку. Как и рама, она выполнена из алюминия и покрыта специальной накладкой с поверхностью по типу наждачной бумаги, чтобы обувь не скользила по основанию. Размер платформы для ног 15 на 57 см.